Всем привет! Меня зовут Дима Семенищев, я джазовый контрабасист и аранжировщик, и это моя программа «Сектор джаза». Сегодня мы поговорим о феноменальном музыканте, его зовут Джейкоб Колье. Это удивительный музыкант, который в возрасте чуть более 20 лет взял уже пару Грэмми, в том числе в такой области, как аранжировка, чего не было, по-моему, никогда. Давайте обсудим то, чем Джейкоб пользуется в своих аранжировках. На моем канале вышло уже 2 выпуска, которые касались гармонизации. Я надеюсь, что вы их уже посмотрели. Если нет, сделайте это обязательно. Ссылки будут внизу. И если говорить о том, каким способом пользуется Джейкоб, и тем, и другим, конечно же. Но здесь самая важная вещь, что во всех своих интервью, на всех своих мастер-классах он говорит то же самое, что несколько раз произносил я. Друзья, думайте о том, куда вы идете. Не думайте о том, что вы хотите наполнить свою аранжировку несколькими непонятными сложными аккордами и запутать всех, удивить кого-то. Нет, думайте о том, куда вы идете, какой ваш перевалочный пункт и какая ваша конечная цель. Как только вы начнете об этом думать, вы начнете думать о том, как связать, как прийти от пункта А в пункт Б, как сделать это наиболее красиво. У вас появятся варианты, вы начнете их применять, и тогда ваша идея разукрасить мелодию решится сама собой. Прежде чем начать говорить о Джейкобе Колье, мы вспомним о первом известнейшем джазовом музыканте на планете Земля. И это, конечно же, Иоганн Себастьян Бах. А вы о ком могли подумать? Чем уникален Бах? Бах – это один из первых композиторов, который обуздал разум, стал подходить к написанию музыки и к созданию фуг через математику. Возможно, многие из вас слышали такие слова, как инверсия, ракоход, инверсия ракохода. Объясню на простейшем примере. Допустим, нам нужно написать фугу на такую мелодию. Во время полифонической обработки мелодия обрабатывается по-разному. Она может быть сыграна в уменьшении или наоборот в увеличении. А также к ней могут быть применены такие приемы, как инверсия и ракоход. Начнем с ракохода. Ракоход – это мелодия, сыгранная в обратном ходе. То есть ракоход к нашей первой мелодии будет. Это понятно всем. Что такое инверсия? Инверсия – это зеркальное отображение мелодии от первоначального тона. При этом инверсия может быть как внутритональной, так и хроматической. Если мы находимся в тональности до мажор, то инверсия внутритональности будет. Если же мы создаем точную хроматическую инверсию, то мы должны разложить эту мелодию на тон, тон, полутон, тон. И если мы те же самые интервалы от ноты до сыграем вниз, у нас получится. Вот это будет точная инверсия. А теперь давайте сделаем то же самое с ракоходом. Итак, ракоход у нас такой. Если мы его разделим на интервалы, большая секунда, малая, большая, большая. Теперь сыграем это от ноты соль наверх. Большая секунда, малая, большая, большая. Итак, основная мелодия, ракоход, инверсия, инверсия ракохода. Для чего я вам все это рассказал? Для того, чтобы здесь появилось 2 слова – негативная гармония. Ну что ж, поговорим о негативной гармонии. В негативной гармонии нет ничего плохого, негативного. Это просто один из способов поиска новых красок. То же самое, что мы сделали с инверсией, мы можем применять и к аккордам. Например, представим, что у нас аккорд до мейдж септ. Если мы этот аккорд развернем относительно основного тона, итак, наверх у нас
большая терция, малая терция и снова большая терция. Если мы построим все то же самое вниз, у нас получится аккорд ре бемоль мажор. Это способ первый. А способ второй – это поиск отражения аккорда от тоники. Например, мы строим в до мажоре доминант септаккорд. Он у нас состоит из большой терции, малой и малой. И мы можем этот же самый доминант септаккорд отразить, но от основного тона тональности. То есть в данном случае от ноты до. И если мы от ноты до построим вниз большую терцию, малую и малую, мы получим ре полуменьшенный. Ре полуменьшенный или фа минор с секстой. В данном случае работает правило доминантовый аккорд всегда превращается в аккорд субдоминантовый или, скажем так, плагальный. Это не значит, что мы должны тут же брать все мелодии и переделывать в них аккорды, исходя из этого принципа. Но это один из способов, довольно-таки действенных, и вы можете его применять, но только думать о том, где, зачем и куда вы идете. Это просто один из инструментов. Следующий инструмент – это зеркальные аккорды. Был такой композитор Белла Барток. Несмотря на имя и ассоциацию с героиней одного культового фильма, это был мужчина, венгерский композитор. И он в поисках новых гармонических идей нашел такую штуку. Мы можем создавать аккорды, имитируя в правой руке отражение левой. Смотрите, мы можем взять мажорный аккорд вот так. Да, и это звучит довольно-таки просто и обыденно. А можем взять его, например, вот так. В данном случае у нас в левой руке 2 квинты и в правой руке 2 чистые квинты. Мы можем сделать то же самое с минорным аккордом. Да, точно так же 2 квинты в левой, 2 квинты в правой. Например, мы можем взять аккорд, который будет состоять из большой сексты и кварты. И то же самое сделать в правой руке. Большая секста и кварта. Ваши созвучия всегда будут нестандартны, они будут интересно звучать, даже если это на самом деле просто мажорный, минорный или доминантовый аккорд. Они будут здорово звучать как раз таки из-за создания вот этого объема и интересного звучания. Мы всегда удивляемся информации, которая лежит на поверхности. И меня просто восхитило его отношение к кварто-квинтовому кругу, о котором я уже не раз говорил. Но вот что поменяло лично мой мир раз и навсегда? Он относится к кварто-квинтовому кругу как к светлой стороне и темной стороне. Светлая сторона – это сторона увеличения диезов, темная сторона – это сторона увеличения бемолей. Как это работает? Если мы сыграем основные тона по часовой стрелке кварто-квинтового круга, то есть в сторону увеличения диезов, то мы получим следующее. И если соберем все эти ноты вместе, мы получим лидийский мажор. Самый мажорный лад из существующих. Теперь проведем то же самое с кварто-квинтовым кругом в обратную сторону. И если мы соединим все эти ноты вместе, мы получим фригийско-лакрийский лад. Максимально минорный лад, который вообще возможен. Мы можем относиться к мажору как к аккорду, построенному на квинтах, а к минору как к аккорду, построенному базово на квартах. Идем дальше. Что удивило меня еще? Это микротональное голосоведение. Очень часто мы видим в аранжировках большое количество хроматических движений, и я вам об этом говорю. Используйте хроматизмы, это очень здорово, это обогащает.
И часто можно увидеть в джазовых стандартах ход от второго минора к четвертому минору. Например, представим, что мы в до мажоре, и нам нужно соединить аккорд ре минор с аккордом фа минор. И нет ничего проще, чем дойти от ре минора до фа минора по полутонам. Как только вы активно начнете заниматься аранжировкой, вы увидите таких вариантов голосоведения десятки, сотни, их очень много, это очень эффектно звучит. Что придумал Джейкоб? Он придумал это расстояние в 1,5 тона делить не на 3 части, а на 4 или 5. И это абсолютно удивительно, уникально, странно, что до этого никто раньше толком не додумался. И это безумно эффектно. Этот прием делает наш ход, наш хроматический ход еще сильнее, еще острее и еще более направленным. На YouTube вы можете найти огромное количество транскрипций его аранжировок. Они есть в свободном доступе, в этом нет никакой тайны. И если вы начнете их разбирать, то вы увидите, что он очень часто пользуется аккордом sus. Это то, что я специально не упомянул в ролике про доминанту, но аккорд sus, безусловно, хорош тем, что он может разрешаться куда угодно. Это его какая-то удивительная магическая особенность. Он, с одной стороны, доминантовый, он как будто бы ведет нас в абсолютно четкую тональность. Например, мы сейчас будем строить до sus, который нас как бы здорово разрешает фа мажор, правда же? Но, например, давайте попробуем поразрешать его в другие тональности. Ре мажор, ре бемоль мажор, си бемоль мажор, соль мажор, фа понятно, ля бемоль мажор, ля мажор. Хоть одно из этих разрешений вас удивило, они все звучат очень интересно, но они не удивляют. Доминантовый аккорд куда-то разрешается, но он не разрешается туда, куда должен. Это великий секрет аккорда sus. Возможно, кому-то стоит написать на эту тему диссертацию или что-то еще. Я к этому точно не готов. Но знайте, что вы можете этот аккорд использовать очень смело. Он дает объем, он дает тяготение, и его можно разрешить практически куда угодно. Это такой маленький лайфхак. И, конечно же, если вам понравилось это видео, не постесняйтесь нажать на сердечко, поставить колокольчик, подписаться. Мне будет очень приятно. Рассказывайте своим друзьям. Меня зовут Дима Семенищев. Увидимся через неделю. Пока-пока. You need a break to realize every day is a burden which we obey. The world is on your shoulders, that's novel, but it is so bored. Heavy eyelids, get up. Every brand new day is the groundhog day. You lost your way, don't you? Look, you can live in a new